Ребят, что происходит? Мы сейчас взорвемся. Беги, субстанция. Тревога. В зоне, где вы находитесь, обнаружено задымление. Всем немедленно. Беги! Беги! Быстрей! Выходами, а также переходами в соседние корпуса. Избегайте проявления суеты и паники. Мне тоже. Свиньи, бежим! Согласно плану эвакуации. Быстрей! Ну, маму. Внимание, пожарная тревога. Беги! Где вы находитесь, обнаружено задымление. Всем немедленно покинуть. Мы спаслись. Амир остался там.